Вот он. Красавчик. Красавчик. Вот и я поставил самоловочку одну, и вторую поставлю, буду ставить 2. Сережа поставил 10, и Игорь поставил там 60 штук, наверное, поэтому хватит. Поймал я окушка, вот такого, как вы видели уже на блесенку. Сейчас пойду там еще поставлю. Ловись, щучка большая-пребольшая, маленькая не надо. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. Не забывайте. О, есть красавчика. Иди сюда, красавец. Красавец. Морозец маленько подмораживает с непривычки-то. Ну, посмотрите, ребята, какая красотища. Солнце выходит. День нормальный у нас. О, как здорово. Опа. Что такое? Что такое? Что такое? Меня, подожди. Побежал. Ага, сработало. Щуки. Так, где-то там сработка. А я здесь половлю, ребята. Потом. Сейчас брошу все. Пойдем посмотрим. Так. Вот там последняя сработка, видите? Вон там вот вроде как промоина в берегу, видите? Так, подходим. Видите, сработало, но что-то она не есть. Что-то она или выплюнула, или окунь у тебя шустрый. Нет, говорю, когда эти пуштят. Мотала. Она шлеснула. Эй, просыпайся. Да нет, ничего. Это окунь хитрый. Подсекай. Есть. Снимай. Да быть не может. Есть еще. Щука. Вот такой маленький щуреночек, а. Маленький щуреночек. Ну это... Ну, в размеры входит он. В размеры входит он, нормально. Просто что его все равно не спасти уже он. Да, зажрал. Есть, Серега, такой весь на азарте. Есть такой на азарте. Ну, оказывается, здесь щука есть. Да, тем более, смотри, кровища потекла у него, конечно, он здесь кровища, бедолага. Ладно, мы его пожалуем. Ну, с почином. Холодно, да, слушай? Мороз сразу. Молочага, да, мороз. Вся краснющая стала. Мороз, ну. Ну, покажи нам героя. Герой. Ну,
Я фотки-то смотрю, у мужиков там вот такие здоровые щеки. Не знаю, где они их берут. Наверное, они их откармливают, а? Что имеем? Нет, я вот подозреваю, да, сколько я болтаюсь по озерам, да, что они их, наверное, откармливают. А ты не брал с собой, да, чипчики? Чипчики там лежат в шарабане, да, да. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. Не забывайте. Я уже порубил, хватит. Ну вот место уже обжили, кругом удочки торчат, рыба валяется. Вон, я вижу, сколько уже опять дернул рыбу. Вон, окушарики. Вот, видите, я наловил небольшие, правда, но и то приятно. Я, честно говоря, вообще не ожидал, что рыба ловиться будет. Плюс там еще валяется. Так что нормально уже. Нормально уже? Да, хорошо. Фига себе, бандура такая. О, видишь, хорошо. Ну и костер загорел. Так, что нам Бог послал? Заиграла музыка. Кусочек сыра. Оп. Чаек. Да что это такое? Ах ты. Вот ты, иди, вот ты. Иди сюда, красавчик. Иди сюда, красавчик. Ну, проезд здесь нормально до этого озера, слушай. Ох ты, сидит. Иди сюда, ох ты. Красавчик. Красавчик, ребята. Очередной красавчик ушиный.
Здесь смотри-ка, они, пожалуйста, ну, желтые. Здесь, видать, этот болотинка. Такие желтого цвета. Это не только лето, вообще-то. Конечно, дорога-то нормальная. О, вытекал, да? Вот он. Вот он. Красавчик. Ага. Тут самый жор пошел, а ты говоришь собираться. Ух ты! Ах ты, как он лупил аж прямо не по-детски. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. Не забывайте. Ну как бы так, ну как бы так. Ах ты, ушел. Щуку закатывали? Да. Сейчас будет. Что, Сережка, клевало, что ли? Что-то было, да? А что-то почему-то нету здесь, смотрю, крупных, да? Где-то они есть, конечно. Но... На балансир, да? Так, выключу камеру пока. Все, ребят, приехали, сел аккумулятор на машине. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайки, писать комментарии. Не забывайте.